Во время отпуска с родителями 7-летний Ваня пропал без следа, оставив на палубе корабля лишь свою любимую плюшевую игрушку — пингвина. 10 долгих лет отчаянных поисков не приносили его родителям ничего, кроме боли, пока однажды ночью неожиданный стук в дверь не перевернул все. Ваня вернулся и произнес слова, от которых у его родителей перехватило дыхание. «Вы на канале «Такая жизнь». Приятного прослушивания». Громкий взрыв нарушил спокойное утро на корабле «Симфония морей». Крики и вопли раздавались из зоны бассейна, когда густой черный дым повалил из машинного отделения, а аварийные сигналы корабля оглушили всех. В хаосе Анна Соколова потеряла своего 7-летнего сына, когда паникующие пассажиры толкались вокруг них. «Ваня!» — кричала она, пытаясь пробиться через обезумевшую толпу. «Ванечка!» Ее голос тонул в реве сирен и криках. Всего несколько минут назад она наблюдала, как Ваня играл у бассейна. Его красная майка делала его легко заметным среди других детей. Но теперь, когда толпа устремилась к спасательным станциям, она лишь мельком видела вспышки красного цвета. Последние кадры с камер видеонаблюдения показали, как Ивана уводил мужчина с профессиональной камерой. Они быстро двигались через испуганных пассажиров, держась за руки. К тому времени, как экипаж корабля восстановил порядок, спустя 45 минут Иван и мужчина исчезли. Все, что осталось, это плюш, любимая игрушка Вани, аккуратно положенная на шезлонг, словно ее оставили там нарочно. Всего за несколько часов до взрыва Анна помогала Ивану надеть его специальный круизный наряд, красную футболку, которую он выбрал специально, чтобы пингвины могли заметить его издалека. Она тщательно нанесла солнцезащитный крем на его нос и щеки, стараясь покрыть веснушки, которые он унаследовал от отца. Иван прыгал от возбуждения, сжимая плюша. «Мам, можно я поиграю у бассейна?» «Пожалуйста». «Плюш хочет посмотреть», — умолял Иван, его голубые глаза сияли от восторга. Анна помнила, как она поставила свой шезлонг так, чтобы видеть бассейн и сына, наслаждаясь своим отпуском. Когда произошел взрыв, она потеряла его из виду в хаосе. Среди толпы, собравшейся вокруг обезумевшей матери, была 12-летняя Маша Иванова, ее темные глаза полны беспокойства. «Мама», — прошептала она, держась за рукав матери, — «мне нужно рассказать кое-что о том человеке». Доктор Ольга Иванова, детский психолог, отдыхавшая с семьей, сразу заметила тревожный тон дочери. «О каком человеке, дорогая?» — спросила Ольга, уже направляя Машу к группе офицеров безопасности корабля. Голос Маши дрожал, когда она заговорила. У него была камера, большая профессиональная, с длинным объективом. Он показывал Ване фотографии пингвинов на телефоне прямо перед взрывом. Она замолчала, собираясь с духом. Но странно то, что когда Ваня заинтересовался фотографиями, мужчина не смотрел на него. Он все время оглядывался, будто проверял, не наблюдает ли кто-то. А когда зазвучали сирены, я видела, как он схватил Ваню за руку и побежал. Команда безопасности корабля немедленно начала действовать, координируя действия с инженерами для расследования взрыва. Позже выяснилось, что взрыв был вызван самодельным устройством, заложенным под шезлонг на главной палубе, но вдали от толпы. По словам криминальных профилировщиков, устройство было установлено не для того, чтобы причинить вред, а лишь для создания отвлекающего маневра. Достаточного, чтобы похитить ребенка и скрыться. Дмитрий Соколов, отец Ивана, прибыл в каюту безопасности, его волосы были растрепаны, а рубашка выбилась из брюк после бега по кораблю. «На нем красная футболка была», — объяснил он, и он никогда не расстается с плюшем, своей игрушкой. Его голос дрогнул на последнем слове. Иван Кузьмин, ведущий IT-специалист корабля, уже просматривал записи с камер наблюдения, когда что-то привлекло его внимание. «Подождите», — сказал он, перематывая видео в 3-й раз. «Посмотрите на это». На записи был виден Иван, идущий у перил палубы, разговаривающий с мужчиной с камерой. Затем произошел взрыв, за которым последовала паника среди пассажиров. Когда хаос утих, Ивана не было,
а Плюш остался лежать на шезлонге, словно его положили туда специально. Кузьмин быстро печатал на клавиатуре, его лоб покрылся морщинами от напряжения. «Время слишком точное», — пробормотал он, скорее для себя, чем для остальных в комнате. Взрыв вывел из строя наши основные системы безопасности ровно на 3,5 минуты. Кто-то взломал и наши резервные системы, создав слепую зону в нужный момент. Он открыл еще одно окно, заполненное текстом. Это не любительская работа. Они знали наши протоколы, наши системы, все. Офицер наклонилась над плечом Кузьмина, ее опытный глаз улавливал детали, которые другие могли пропустить. «Можешь отследить это?» — спросила она, уже доставая телефон, чтобы связаться с ее сетью международных контактов в правоохранительных органах. Взлом был сложным, но что-то в нем казалось слишком знакомым. Тем временем береговая охрана прибыла с поисковыми катерами, их мощные прожекторы прорезали сгущающиеся сумерки. Звук винтов наполнил воздух, когда Анна прижала Плюша к груди, вдыхая запах любимого клубничного шампуня сына. Дмитрий стоял у перил, его костяшки побелели от сжатия металлического поручня, глаза сканировали темнеющую воду внизу. Если его действительно опустили на лодку, она уже давно скрылась. В последующие дни жизнь на корабле полностью изменилась. Пассажиры шептались в углах, родители держали детей ближе, а команда безопасности проводила тщательные обыски каждой палубы, каждой каюты, каждого возможного укрытия. Маша Иванова не могла спать, снова и снова прокручивая в голове свои воспоминания о Ване, пытаясь вспомнить каждую деталь о загадочном фотографе. «На нем была синяя кепка», — рассказывала она офицеру. Каждая деталь тщательно записывалась и добавлялась в растущее досье, которое будет следовать за этим делом долгие годы. Вернувшись домой в Россию, дом Соколовых превратился в штаб поисков. Дмитрий проводил бесчисленные часы в интернете, связываясь с другими родителями пропавших детей и создавая сеть, которая охватывала целые континенты. «Кто-то где-то должен что-то знать», — говорил он, его голос становился хриплым от звонков. Они предлагали вознаграждения, выступали на телевидении и работали с каждой организацией по поиску пропавших детей, которая соглашалась их слушать. Расследование выявило тревожные закономерности. Взрыв был вызван сложным устройством, установленным кем-то, кто знал системы корабля досконально. Подобные инциденты происходили на других круизных лайнерах, всегда сопровождаясь исчезновением детей. Преступники были профессионалами, терпеливыми и дотошными в своих планах. Неизвестно для всех, кто его искал, Иван начал новую жизнь в маленькой рыбацкой деревне в Колумбии. Он не говорил по-испански и не мог найти никого, кто бы понял его, когда он звал маму и папу. Мужчина с камерой тоже исчез. Мигель и Хелена, пожилая пара, которая его украла, стали его второй семьей. Они назвали его Карлосом и научили его всему, что знали о жизни у моря. Хелена пела традиционные песни, пока они чинили сети, а Мигель показывал ему, как ловить рыбу. Но Мигель и Хелена хранили тяжелую тайну. Они знали о действиях картеля и о том, как они использовали местные рыбацкие лодки для перевозки похищенных детей. Они тайно боролись против картеля годами, помогая детям сбежать и устраивая их в надежные семьи в отдаленных деревнях. Когда они нашли Ваню, они узнали его из международных новостей, но заговорить означало бы смерть для них и, возможно, для мальчика тоже. Вместо этого они защищали, учили и любили его как своего. Они заполнили его голову выдуманными историями о его прошлом, и со временем ему удалось полностью забыть большую часть своей прежней жизни. За эти годы Иван вырос в задумчивого парня. Он никогда не забывал свою любовь к пингвинам, часто рисуя их на песке для младших детей и рассказывая истории о пингвине по имени Плюш, который отправился в приключения. Тем временем офицер не сдавалась. Она обнаружила схожие случаи исчезновений на круизных лайнерах. Все они были связаны с детьми и загадочными взрывами или техническими сбоями. Прорыв произошел, когда Мигель заболел, и ему потребовалась срочная операция в центральной больнице. Иван, теперь 17-летний,
был вынужден сопровождать своих пожилых приемных родителей в город. Пока они ждали в переполненном отделении неотложной помощи, Иван заметил нечто, от чего у него застыла кровь. Он увидел мужчину, проходящего через служебный вход, лицо, которое он не видел годами, но никогда не мог забыть. Это был мужчина с камерой с круизного лайнера, теперь постаревший и изможденный. Он шел, держа за руку другого ребенка, с тем же потерянным, растерянным взглядом, который был у Ивана, когда он впервые попал в Колумбию. Мужчина не узнал его, и Иван был слишком шокирован, чтобы что-то предпринять. Тем временем офицер добивалась успехов в своем деле. После многих лет налаживания связей с правоохранительными органами по всему Карибскому бассейну, она получила наводку от костариканского детектива о странной активности в деревнях вокруг Карибского моря. В больнице Иван не мог игнорировать то, что увидел. После операции его приемного отца той ночью он не мог уснуть в кресле рядом с кроватью Мигеля. Смущенный и подозрительный, Иван рассказал Хелене о том, что видел. Ее реакция выдала ее, она напряглась и начала плакать. В ту ночь она во всем призналась. «Мы хотели защитить тебя», — сказала Хелена, ее голос дрожал. «Картель контролирует все здесь. Заговорить означало бы смерть для нас и, возможно, для тебя тоже». Она вытерла слезы. «Но, может быть, теперь, когда ты вырос, пришло время перестать прятаться. Но я боюсь». Услышав признание Хелены, он анонимно позвонил на горячую линию полиции. Его голос дрожал, когда он описывал все, что знал. Хотя он не помнил своего настоящего имени, он упомянул нечто, что привлекло внимание офицера. Взрыв на круизном лайнере 10 лет назад и мужчина с камерой, который показывал ему фотографии пингвинов. На следующий день офицер получила срочный звонок из полицейского управления Коста-Рики. Когда она слушала детали наводки, ее сердце начало биться чаще. Описание совпадало: мальчик, похищенный во время взрыва на лайнере. Она немедленно забронировала билет в Коста-Рику. Когда она прибыла в больницу, она увидела высокого подростка с Хеленой. Хотя прошло 10 лет, что-то в его глазах напомнило ей улыбающегося мальчика с плакатов о пропавших, которые она носила с собой столько лет. Когда они сидели вместе в тихом офисе, Иван рассказал свою историю. Как он вырос как Карлос, воспитанный Мигелем и Хеленой. Никогда не уверенный в своем прошлом, но преследуемый обрывками воспоминаний. «Кажется, я знаю, кто ты», — мягко сказала офицер, доставая потрепанное дело. Она показала ему фотографию 7-летнего мальчика с плюшевым пингвином. «Ты знаешь, кто это?» Иван уставился на фото, его руки дрожали. Он вспомнил. Плюш. Имя вернулось к нему внезапно, вместе с вспышками воспоминаний. Сидение у бассейна, мама, наносящая крем на его нос. Перед отъездом в Россию Иван убедился, что Мигель и Хелена будут защищены как ключевые свидетели против сети торговли людьми. Они спасли его жизнь и вырастили как своего. Он не мог бросить их сейчас. Офицер заверила его, что об их безопасности позаботятся. Полет был наполнен смесью тревоги и надежды. Иван стоял на пороге дома, который забыл, но чувствовал его родным, дождь пропитывал его волосы и стекал по лицу. Офицер ждала в машине, ее сердце билось от важности момента. С глубоким вдохом и колотящимся сердцем он нажал на звонок. Звук разнесся по дому, за ним последовали приглушенные шаги, приближающиеся к двери. Когда Дмитрий открыл дверь, он замер. Перед ним стоял высокий, промокший до нитки подросток, темные волосы прилипли ко лбу, а карие глаза смотрели прямо в его. «Папа?» Голос Ивана дрожал, когда слова вырывались наружу. Теперь он был глубже, с легким испанским акцентом. Внутри дома чашка кофе Анны выскользнула из рук, разбившись, когда она бросилась к двери. Ее дыхание перехватило, когда она увидела его. Промокший и дрожащий, ее сын стоял там. На 10 лет старше, но, несомненно, это был Ваня. «Боже! Мой мальчик!» – прошептала она, прежде чем обнять его. Слезы текли по ее лицу, смешиваясь с дождем, пока она крепко держала его, боясь отпустить. «Мой малыш!»
Иван смотрел на нее сквозь свои слезы. «Простите, что так долго. Вы простите меня?» Анна не ответила. Она просто плакала сильнее, прижавшись к груди своего взрослого сына. Это Дмитрий ответил самым мягким тоном, на который был способен. «Не за что прощать, Ваня. Мы вместе теперь. Это все, что имеет значение». Прежде чем кто-либо успел начать задавать вопросы, офицер вышла из машины и встала под светом крыльца, держа папку близко к груди. Слезы блестели в ее глазах, когда она приблизилась. Она молча постояла, позволяя семье обняться, прежде чем тихо сказать: «У меня есть все, чтобы помочь заполнить пробелы. Это вся история вашего сына». Воссоединение было только началом гораздо большей истории. Когда Иван делился своими воспоминаниями, кусочки большого пазла начали складываться. Его показания, вместе со знаниями Хелены и Мигеля, дали властям доказательства, необходимые для раскрытия дела о торговле людьми. Хелена вела зашифрованные записи в своих рыболовных журналах о пропаже детей. Мигель отслеживал радиочастоты торговцев и составлял карты прибрежных укрытий, где они держали детей перед транспортировкой. В течение нескольких недель международная оперативная группа разгромила сеть торговцев, арестовав ключевых игроков, включая фотографа с круизного лайнера и заказчиков. Во время рейда были найдены 15 других пропавших детей. Хелена и Мигель вошли в программу защиты свидетелей в Коста-Рике вместе с другими семьями, которые укрывали похищенных детей. Их показания в суде обеспечили обвинительные приговоры для лидеров сети, а другие члены получили пожизненные сроки. Рыбацкая деревня Хелены и Мигеля в Колумбии, теперь свободная от контроля картеля, установила связи с другими прибрежными сообществами для защиты детей. Их действия показали, как люди могут сопротивляться торговле людьми через устойчивое